Вітаю всіх, хто вирішив провести з нами 50 хвилин. І ми починаємо одразу з дуже актуальної теми. Але перед цим я вам бажаю енергії на всі ваші справи та гарного настрою. І зараз ми говоримо про субсидії, тему яка хвилює майже кожного українця. З 1 травня набере чинності постанова Кабінету міністрів України про удосконалення порядку надання житлових субсидій, які особливості надання субсидій на нас чекають. Про це поговоримо зараз в студії. У нас в гостях Ірина Маркевич, директор департаменту соціального захисту населення Одеської обласної державної адміністрації. Рада вас вітати в нашій Добре студії. Утро. Що передбачає постанова? Вона я знаю, що це максимальне спрощення, але яке саме. Значит, в этот раз назначение субсидии идет только по двум документам – заявление и декларация. Ни паспорта, ни свидетельства о рождении детей, ни справок с места жительства, ни справок от представителей организации, которые предоставляют услуги. Ничего больше требовать не нужно. И ничего наши больше сотрудники не будут смотреть. Значит, это заявление можно отправить почтой, можно принести в наше управление соцзащиты по месту жительства. Или если это сельская местность, то через уполномоченных лиц в Сельском совете передать тоже в наше управление. Наши сотрудники уже занимаются всем остальным. Проверяют и по тем данным, которые люди в декларации написали, назначается субсидия. Мало того, мы потом будем проверять данные, которые человек... Показал, сначала идет сразу назначение субсидий. А, еще э, то, э, сняли все практические ограничения для назначения субсидий. Если, если раньше, допустим, э, семья имела во владении несколько домов, квартир, субсидий не назначалось. Если было во владении два автомобиля и больше, субсидий не назначалось. Все-все, там сельское хозяйство, были, допустим, дополнительные гектары э, ПАИ. Сейчас все ограничения убрали, осталось одно ограничение ⁇ приобретение что-либо ценного которая стоимость более 50 тысяч гривен. Субсидия назначается по доходам за 14 календарный год. То за, за 6 месяцев. Так. Да, mm -hmm. а не за 6 месяцев предыдущих, как было раньше, а за календарный 14-й год. Мало того, еще а, субсидия назначается на год, не на 6 месяцев, как раньше. Каждые 6 месяцев нужно было подавать заявление. Сейчас люди подают заявление. Истекает срок заявления, мы сами проверяем право и назначаем на следующий период. Человек уже нам не приносит заявление. Приносит заявление в том случае, если меняется состав семьи. Кто-то дополнительно прописался, кто-то родился, кто-то умер, кто-то выбыл все разные причины. Вот если состав семьи меняется, то тогда человек подает новое заявление. А еще изменилась статья доходов у любых. Мы будем брать, в следующем году проверять. Угу. Мы назначаем, следующий год мы будем назначать по календарному 15 году. Мы сами перепроверим право. Если у человека будет право, мы ему назначим. Если не будет, он получит уведомление, что на следующий год у него там нету. Если, допустим, у него что-то изменится, родится ребенок. Он имеет право подать заявление, ему заново рассчитают уже с учетом еще дополнительного члена семьи, и тогда назначат. Mm -hmm. uh, скажите, кто имеет право подать заяву на субсидию? Тот человек, на которого открыт лицевой счет. Даже если ты не собственник этого жилья, допустим, ты его снимаешь, или ты проживаешь в квартире, допустим, своих родителей, или наоборот, своих детей. Если на тебя открыт лицевой счет ты обращаешься за субсидии То есть на этот э, счет будет да. переводиться деньги да. на субсидию? Мы не переводим на лицевой счет, который открыт у, у, у организации, которые предоставляют эти э, э, услуги. Э, дякую, у нас есть звоночек. Давайте послушаем, что скажет наш глядач. Доброго ранку, вы в прямом эфире. Ставьте свое вопросы. Говорите. Доброе утро, меня зовут Инна Николаевна. Я хотела узнать, я пенсионерка, подавала, ну, у меня в прошлом году, в сентябре, субсидия закончилась, в октябре я продлила. Э, вот сейчас принесли декларацию, надо мне ходить туда или нет, или как вот. Если вы на момент апреля получаете субсидию, то вам не нужно нести заявление, мы сами вам продлим, сделаем выплату. Мало того, то уже сразу, вы такой задали вопрос, все люди, которые получают, все семьи, которые получают субсидию, мы им автоматически пересчитаем и продлим выплату, как и всем остальным к нам обращаться не надо. Если у вас закончилось субсидия, допустим, вот 31 марта, и в апреле у вас уже нет субсидий, тогда нужно к нам обратиться. Дякую, дякую вам за питання. Скажите, все ж таки, как люди будут дизнаваться, какая им нарахована субсидия? Придет домой, после того, как наши сотрудники назначат эту выплату, придет домой уведомление и будет написано, допустим, предоставленная субсидия на воду столько-то, на электроэнергию столько-то, на отопление столько-то, на газ столько-то. Угу. Четко по каждым льготам будет расписано, какая сумма будет идти. Потому что человек должен будет знать, сколько ему остальное платить. И это касается и сельской местности, и мест, Обязательно. Не имеет значения, такого, так? да не имеет значения каждой семье, даже если вам субсидия не будет назначена, вы тоже получите уведомление о том, что, к сожалению, вы права не имеете, потому что доходы превышают. У нас есть еще один звеночек давайте послушаем. Вы в прямом эфире. Говорите. Ставьте свое питание. Говорите. Доброго ранку. Мы вас чуем, ставьте свое питание. Алло. Говорите. Чуть -чуть громче. Гучніше говоріть, вас не чують. Не Ще раз ставте питання. Я почула тільки, що маєте, чи ви маєте право на субсидію, але скажіть те, що ви сказали до того. Я поняла, да, Я, э, да. значит, э, если вы оплачиваете коммунальные услуги в сельской местности, вы действительно на вас выписаны лицевые счета на оплату, тогда будете иметь право. Если вы, к сожалению, там не прописаны лицевые счета, на вас не выписаны, то будет иметь право на субсидию только тот, кто действительно имеет там лицевой счет на оплату. Скажите, куда подавать документы міським и сельским жителям? Угу. В управление социальной защиты по месту вашей фактического регистрации или проживания, где вы конкретно живете. Мало того, как мы уже сказали, это можно отправить почтой. В уведомлении, которое есть, есть адреса наших управлений социальной защиты. Прямо туда нужно и отправлять. А дякую. У нас еще один звонок. Давайте послушаем. Говорить. Мы вас чуем, вы в прямом эфире. Алло. Добрый ранку. Добрый день. Меня да. зовут Сергей Григорьевич. У меня такой вопрос. Я как чернобылец плачу 50% за услуги. Имею ли я право на суд? Тут будет зависеть от того, какая у вас пенсия, если вы пенсионер, если как зарплата, и плюс э, субсидия назначается с учетом льгот. Сначала вы получаете льготы, и если имеете право, то остаток еще назначается на субсидии. Вы можете обратиться в наше управление, наши сотрудники рассчитают и скажут, ну если большая зарплата и большая пенсия, то вряд ли, потому что 50% у вас уже есть. Как правило, вот, допустим, лица, которые имеют 50%, по квартплате коммунальным услугам, по льготам. Вот городские жители имеют право, там получается, потому что тут у городских есть и вода, и электроэнергия, и газ, допустим, и отопление. Много очень услуг, которые предоставляются. В сельских жителей, как правило, электроэнергия, даже не у всех есть вода, которая mm -hmm. течет в кране. Поэтому городские жители бывают, если небольшие у них доходы. Дякую. один Звеночек у нас. Будь ласка, скажите, вы в прямом эфире. Доброе утро. Доброе утро. Э, мне 68 лет. Я живу в частном секторе. Одна пенсия 1217 рублей. У меня прописан сын, но он просто прописан, но не принимает никакого участия в моей жизни. Мне указывать его, я даже не знаю его зарплату, что мне вот надо будет указать? Вам нужно просто будет подойти в наше управление соцзащиты, вам подскажут, как это правильно сделать. Вы подготовите документы, это если это у вас там сельский совет, если сельской местности, если, ну, как правило, сельский совет. То вам предоставят документ о том, что вы фактически проживаете один. И тогда субсидия будет назначаться на вас одного, по нормам на вас одного. Дякую вам. Скажите, будь ласка, расскажите, что такое электронный калькулятор э, uh -huh. субсидий. Расскажу, да. Значит, на сайте кабинета министров э, на электронном э, министерстве социальной политики и нашего департамента социальной защиты есть калькулятор для проверки права назначения субсидий. Это типа счетной машиночки, в которой вы заполняете свои доходы, показываете, сколько вы оплачиваете. Ну, будем говорить, я так понимаю, что еще апрельские повышения вы еще, наверное, не получили. Э, квитанции сколько будете платить за апрель, мы еще в общем-то, наверное, все не знаем. Вы указываете, сколько вы конкретно платите, и калькулятор вам подсчитает, какое право вы имеете на какую сумму субсидий. Еще что хотелось бы сказать, что доход берется заработная плата минус 15% тех налогов, которые вы оплачиваете. Вы же на руки не получаете всю заработную плату начисленную. Так вот, как раз в расчет на субсидии теперь будет браться фактическая ваша зарплата, которую вы получаете на руки. И бухгалтерский видел, знает про это, так? Конечно. Тобто они все будут выраховывать это, что да. Потребует. Мы будем брать данные, мы э, будем потом делать проверку ваше заполнения декларации, фискальные органы и пенсионный фонд. А в пенсионном фонде видно, сколько человек получает заработную плату и какое есть отчисление. Дякую. У нас еще один звоночек. Давайте послушаем, что скажет наш глядач. Вы в прямом эфире говорите. Доброго ранку. Добрый день. Скажите, пожалуйста, если у меня сын числится налоговый, как частный предприниматель, но у него нет прибыли, нет дохода, что нужно делать? Как нужно указывать Понятно. Понятно. Значит, на сегодняшний день в этом же упрощенном порядке одно из условий, что раньше не назначалось субсидии людям, которые трудоспособны и не работают. Так сейчас можно назначать субсидию, только берется доход, минимальная заработная плата – 1218 гривен. Так и вы поставите заработную плату минимальную – 1218 гривен, и мы будем назначать с учетом, как говорится, абстрактного дохода, который он имеет. Дякую вам, что отвечаете так чітко на все запитания. В нас еще один звоночек. сегодня в нас ажіотаж тому, що что тема такая, дуже очень для для тому потому что хто не знает, что делать с этой субсидией. Нет, нет, надо оформлять обязательно. Так. У нас в следующем году уже 20 лет, как оформляет страна субсидию, а почему-то одесситы всегда ее очень-очень боятся. Никто ничего никогда не забирал и не будет забирать. Так, то ж да. наш, наше наши вопросы от леди Говорить. Доброе утро. Так, Доброго рана. Таки любезно. Дальше такой вопрос: у меня приватизирована квартира, вот допустим, я там умираю, и сказали, что тогда сыну или там дочке придется возвращать все за все годы эту ну, вот, ну кто сказал? Ну, вот всегда меня так вот, ваш сотрудник вам какого-нибудь управления соцзащиты такое говорил. Вот только что, как раз как почувствовала, какой звонок будет. 20 лет в следующем году мы в октябре будем отмечать, как э, оформляется субсидии. Живите себе на здоровье долго и если вы умрете, ничего ваш сын возвращать не будет. Вот с момента, когда случилось с вами такое горе, с этого времени он уже не будет платить субсидию, будет рассчитываться полностью, и ничего возвращать ему не надо. Живите себе на здоровье. Дякую. У нас еще один звоночек. Давайте послушаем. Я тоже по прощу, у меня еще один маленький вопрос. Вот я обратилась в субсидии, как мне отправить это все? Они мне сказали по почте. Я говорю, если по почте не получат. Я говорю, а если мне прийти и принести эти документы? А значит, вы должны записаться. Но записаться только на июнь или на июль месяц. Вы можете, не, вы можете не записываться, вы можете почту и занести просто в конверт и секретарю и оставить это. Положите в конверт. Почтой дойдет 100%. Мы встречались с Укрпочтой. Они нам гарантируют, что буквально каждое письмо они принесут наше управление. Поэтому за это не волнуйтесь. Но я же вам говорю, можете запечатать в конверт и занести секретарю, не записываясь на прием, потому что секретарь, конечно, вам консультацию не даст. Она просто возьмет ваш конверт и зарегистрирует у себя дякую Скажите, что будет из заявником, если его задекларированные данные выявляются неправдивыми? Ну, смотря какими неправдивыми. Если человек не покажет какие-либо свои доходы, то тогда мы делаем перерасчет, и человек должен будет вернуть в двойном размере то, что ему начислено. Если человек, наоборот, показал меньше... То мы ему да, пересчитаем и добавим. Угу. И вы самі це дізнаетесь, да, так? Да. да. А, в нас ще один дзвіночок, послухаємо. Доброго ранку. Алло? Доброго так. ранку, ми вас чувак. Доброе доброе утро. Доброе. У меня такой вопрос. Право на е, у нас сільський дом прописанный жена я. и дочка с двумя детьми взять. Учет один по электроэнергии, по газу. Вот. Естественно, в два раза больше увеличиваются у нас расходы. И... Вот. Я получаю 3,5 тысячи, жена тысячу пенсии. Но я не готова сразу вам посчитать. Все это коммунальные услуги. Понятно. Значит, не готова вам сразу посчитать, так в уме сколько вы платите. Значит, там же на сайте нашего департамента социальной защиты есть таблицы, в которых указаны нормы по каждому виду услуги, а электроэнергия, там газ, природный газ, электропритами, буквально, если это квартира, то по жилью на каждую семью можно посчитать. Плюс у нас идут таблицы, начиная от доходов вашей семьи, ну, все собираются все доходы всей семьи, делятся пропорционально на количество людей, которые есть, и смотрите, сколько человек проживает. И там есть таблица «Обязательный платеж». Вот вы смотрите, какую сумму вам обязательно нужно платить, все остальное будет покрывать субсидия. Посмотрите, там очень большие таблицы у нас на нашем сайте, начиная от 500 гривен в месяц до 5000 тысяч. Посмотрите, вы увидите это. По крайней мере, в любом случае, вы можете отправить, наши проверят, и если вы будете иметь право на субсидию, вам сообщат. Если нет, то вам скажут, что нет, к сожалению. Скажите, где взятый бланк заявы это декларации? Багато людей интересно. Да, бланки заявы и декларации сейчас разносят работники РЭСа, работники водоканала, газовая служба. К сожалению, в городе Одессе действительно у нас очень много много семей, поэтому может быть кому-то еще не донесли, но донесут обязательно. Поэтому вам каждый в каждую семью принесут буквально эту субсидию, и вы имеете право назначить. Мало подать нам документы. Мало того, это дается возможность в течение двух месяцев подавать нам до 30 июня, май, июнь, да, два месяца, и за все будет назначено с 1 мая. Скажите, что делать, если будут все-таки в некоторых виделах вымагать и другие документы, кроме заявок и декларации? Ну, такая может быть. Ну, позвонить <говорит> мне на телефон моя приемная 785-1840 или наша прямая линия горячая по субсидиям 784-7251. Ну или обратиться к начальнику управления. Скажите, чи надаватим... Категорически запрещено требовать какие-либо документы. Чано-2 ⁇ субсидии орендаторам квартир, которые сплачивают за коммунальные услуги. Ну, еще раз говорю, на кого открыт лицевой счет? Если человек снимает жилье, арендует жилье, и на него открыт лицевой счет по оплате, то тогда да. А если нет, то нет, не нет, да, быть, да, так. да? Скажите, сколько семей на Одессе приблизительно вы планируете купить а, Ну, в Одесской области у нас 794 тысячи семей. Сегодня получают около 24 тысяч семей субсидию. Мы Это всего лишь где-то 3%. Мы ожидаем где-то 7-10%. Вы знаете, другие области очень хорошо пользуются субсидией. Вот, вот я же говорю, почему-то одесситы боятся. А другие области хорошо. У них 7-10% было и год назад, и два, и три года назад. Мы всегда в самых последних. Мы считаем, что от государства брать не зачем что-либо, поэтому мы все-таки надеемся, что люди осознают, и нужно воспользоваться возможностью получать субсидии. потому что субсидия для чего предусмотрена: те семьи, которые не могут погасить действительно повышение тарифов, для них государство заботится о них и погашает вот эту разницу, поэтому нужно обязательно оформить субсидию и мы, мы, планируем процентов 10, что одесситы оформят субсидию. Дякую вам дуже, что завітали до нас такой корисною тему. Еще раз нагадайте, куди звертатися із запитаннями, якщо ще щось залишилось. У рядовая горячая линия, есть правительственная, есть телефон не скажу сейчас по, памяти, наша в департаменте соцзащиты 784 7251 или ваше управление соцзащиты по месту жительства. Дякую вам дуже за корисну інформацію. Нагадаю, що у нас в студії була Ірина Маркевич, директор департаменту соціального захисту населення Одеської обласної державної адміністрації.